Как играть песню без слов группы Кино? Это первая часть разбора, он не вмещается в одну часть. Вторую часть смотрите в плейлисте разборы или в профиле канала. Погнали. Сразу скажу, что есть два пути игры этой песни. В конце покажу второй, сейчас основной. Тональность ля минор оригинальный. И песня начинается у нас с соло флажолет. На 7-м ладу соло играет с флажолетами. Секундочку сюда. Безымянным ставим флажолеты. И соло играется на 5-й, на 4-й струне. Смотрите, вот сейчас покажу, что происходит в правой руке. Соло играется на 5-й, на 4-й струне. Покажу один раз и покажу очень медленно. Смотрите внимательно. Ну, в общем, думаю, в двух нотах уж разберетесь, не заблудитесь. Надеюсь. Далее, бой. Значит, у нас вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Очень стандартный бой. И теперь будем очень внимательно и скрупулезно рассматривать проигрыш. У нас здесь будут всякие фишки и лайфхаки. Первый аккорд АМ, и у нас такая мелодия. На каждый удар практически меняется нота. Сейчас убираю вот эти два пальца, чтобы показать, что происходит здесь внизу. Все играется на второй струне. Сначала просто у нас АМ, потом вторым пальцем. Потом опять АМ. Ну, короче, не буду озвучивать, все же видно, что происходит здесь. Далее. Аккорд G. И здесь интересный момент. Я когда ставлю аккорд G, то может показаться, что мизинцем я зажимаю первую струну, но на самом деле я не зажимаю, а наоборот глушу эту струну, чтобы самый высокий звук был вот этот. Открытая вторая струна ноты Си, а не соль. Нам для соло нужен именно звук Си. Далее у нас аккорд ДМ идет, и здесь вот не очень удобно, потому что мелодия соло такая, ну, точно такая же, как и в первом такте, но у нас постоянно будет торчать открытая первая струна, и вот это неудобно в первом пути, во втором пути я покажу, это можно будет избавиться. Короче, далее переходим на вторую часть разбора. Как играть песню без слов группы Кино? Это вторая часть разбора. Первую смотрите в плейлисте разборы или в профиле канала. Мы остановились на аккорде ДМ, и я там очень куцо сказал, что здесь происходит. Но здесь очень на второй струне вот то же самое. Так же, как и в первом такте, и это все делается на аккорде ДМ. Потом аккорд Е. И аккорд Фа. Ну, дальше идут куплет-припев, там песни без слов, вот перед вами аккорды. Ночь без сна, все свое время. В общем, в аккордах тоже разберетесь, я думаю, не буду показывать. Покажу лучше второй путь. Вот именно там, где у нас аккорд ДМ, не очень удобно. Вот эта мелодия, она не очень читаема получается. Поэтому я предлагаю перенести песню на тон вверх. Играть в си миноре, и тогда у нас проигрыш будет выглядеть вот так. Аккорд А. И вот здесь мы сможем зажать аккорд Е. Тогда читаемость проигрыша будет гораздо узнаваемее. Но придется пожертвовать флажолетом, потому что в аккорде си минор тогда или сыграть флажолеты вот так. Сейчас я прям покажу, как это можно будет сделать. Ну, где-нибудь в падике так сыграете, прям будет супер понт. Аккорды тоже перенести придется на тон вверх. Вот табулатура, точнее таблица аккордов. Ну, в общем, все. Всем успехов. Пока.